Всем хай, с вами я Жденоска, и сегодня мы будем играть в какую-то игру про стихию. Я там чуть-чуть играл, там что-то по-английски, но, короче, да, это про стихии. Пропустить. Угу. Вот у меня хоррор 29 левела. Это огонь. Вот смотрите. Вот, это акула. Вот видите эту акулу белую? Вот, белую, голубую. Это у нас, короче, вода. Вот это у нас дерево. Ну, как ветер, можно сказать. Вот. Зеленый. А вот это уже огонь. Видите, хоррор. Вот этот. Который похож на кицуне. Ну, на Кураму. Как там? Кицуне, Курама. Как там? Вот. Вот его можно увидеть. Вот, видите, у чела хоррора. Эти. Вот это огонь. Видите, как у меня сейчас. Но сейчас наша цель это... Ой, да не... Зачем мне туда? Я уже забирала этого пета. Ну, пета, как говорится. Вот. Я хочу сейчас сразиться с этим челом. Попробовать стоит. Может быть, я вообще ее победить не смогу. Но попробовать стоит. Против Николь. Короче, я много раз... ставлю моего пета. Вот этого пета. Мне чуть-чуть хотела... Сразу мы можем победить. Используй мисс. Ну да, это хороший вариант. Огненный шар использовать. Ветер, вихрь. Да, мисс используй. Пусть использует мисс. Потому что это очень надо. Он уворачивается. Используем пурпер. Как вы думаете, сможем мы? Просто минус. Она вообще... Ну я. Так она сейчас со второго удара ее опять шмыгнет. Или умрет. С 9-й левел сначала был 6-й, сразу уже 9-й. Да ну нафиг, не, ну доль... Я офигела сейчас. Что я сейчас победила эту? Думаете, сейчас у меня не будет пэтов и... Но их можно восстановить. Ну я... Смотрите, теперь меня... И вот у меня опять он вернулся. Но. Мы сейчас будем сдраться, чтобы чуть-чуть поднять хотя бы уровень. Вот. Хотя бы чуть-чуть. Мне надо... Это очень много. Вот. Чтоб надо сражаться с вот этими, чтобы дойти до какого-нибудь уровня. Вот мне нужен сейчас 30-й. 31-й, 30-й и так далее. Если вместить вот 29 плюс... Плюс 9. Я уже забыл, сколько это. Вроде как бы 39. Нет, 38. Вот. Плюс 10. Будет 48. Значит, у меня будет 48 левел.
получается так. Что? А зачем вот так делают? Что в него побыстрее уран снесли? Понятно. Или наоборот. Хочу смотреть. Ой, я забыла накормить, чтобы... Я дурачок. Я забыл. А, он не умер? Я думал, он уже умрет. О, молодец. 30-й левел. 30-й левел. Пока покормим. И идем в бой. Подождите. Так, если уровень 30-й. Уровень плюс будет 39 плюс. Ну, пойдемте, думаю, в бой. Почему бы и нет? Так, подождите. А, не надо. Ну, я типа про другую. Так, получится 29 плюс 29 плюс 9. А, фу, блин. 30 плюс 9. Это получается 39. А 39 плюс 10 равно 49. Или 48. Ой, я запутался. 48. 49. 48. Или 49. Ой, ё-моё. 48, точно. 48. Сейчас надо 40 вот это выйти. На, молодец. Наоборот. Все, он умер. И используем сейчас вот эту чел. Муя. Используем Муя сначала. Надо Муя, думаю, использовать. Класс! Вообще, класс. Мы умерли. С первого раза и минус 2. Ах ты. Ты сейчас зайца убил? Ты сейчас зайца убил? Не офигел? Аксолот для зайца убил. Офигеть. Это лунный заяц как бы. Пурпер. А получше можно было сделать имя? Бурпер, види, классный, да, зайчик. Да, это Зуйчикс. Вот все. Но, если... А мы не можем еще раз? Мы же можем еще раз. Почему бы и нет? Против Николь. Ну, твой аксолотль скоро будет покедла. Покедла, он скажет. Скоро. Когда будет у меня моего пета. Какой-то левел. Мне надо 40-й.
Пурпер использует пурпер. Кто еще победил? Нет, это сейчас что-то было. Это что сейчас было? Ой. О! Ха-ха! Ну, этому аксолотлю, правда, похож на аксолотля. Аксолотль. Короче, да разнит это... Вот эта девочка меня, вот эта Николь. Да разнит точно. Не. Потому я могу победить. Ну, вряд ли. Получится безумно спасе. А как еще говорить? Ага. Лови 10 кубиков. Ага, я понял. Скажи, что мне дадут? 100, ладно, куплю 10 вот этих. Потратится у меня, ну, где-то... Я купил 9. И купить еще. Ладно, просто так пофиг. Это же просто игра. А если... Ой. У меня их даже 0. 4. И зачем это? У меня же вообще ни воды, то нету. То воды нету. Зачем нет? У меня будет только 1 пэт. Зачем? Зачем мне выпадает? И вот я... Ладно, продолжаем. Ну, думаю, мы сегодня закончим. Да, ролик вышел. Идет уже 13 минут. Так что... Ну как 13 минут? 13 минут? Как бы уже идет. 13 минут. Так что пока уже 14 не дошло.